конкурс «Дети читают стихи», представляем конкурсанта Полищук Екатерину Евгеньевну, 5 лет, автор стихотворения Ирина Вишнякова «Мой край». Мой край тополиный, то пух, то снежок, мой город любимый, крутой берегу, за садом калитка, трава, мурава, тропинка, как нитка, приметные два. Она через кросс увелась до села, и в сердце без спросу навеки вошла.